На данный момент я работаю в лаборатории АРМС под руководством профессора Атакана Варова. Эта лаборатория находится в Назарбаев университете, в коем я обучаюсь. И в данной лаборатории мы делаем несколько проектов. В том числе это проекты и по искусственному интеллекту в ИСАЙ, также вторая лаборатория. В том числе это проекты с дополненной реальностью и проекты с новой механической структурой под названием Tensegrity. Tensegrity — это совершенно структура, которая была изобретена недавно. Она подразумевает Tension Integrity. Мы берем несколько палочек металлических, натягиваем их между собой металлическим тросом и тем самым получаем стойкую, жесткую структуру, которая при этом вот эти металлические палочки, они друг друга не касаются. Что дает такая структура? Она способна выдерживать очень большой вес и очень большую нагрузку, например, во время падения. То есть, если мы на структуру весом 5 кг поставим 12 кг массу и заставим ее крутиться как робота, то эта структура абсолютно спокойно может выдержать данный вес, в то время как обычный робот не выдерживает, допустим, он весит 12 кг, он выдержит максимум 5 кг. На данный момент я занимаюсь разработкой робота, который будет использовать данные Tensegrity структуры в качестве своих рук. Данный робот необходим для того, чтобы мы в научной среде доказали, что подобные структуры способны не только выдерживать большие веса, но и при падении на эти структуры больших также весов, допустим, с высоты первого этажа, они смогут выдержать это падение, тем самым робот не сломается и никакие его хрупкие части не повредятся, будь то моторы, всевозможные платы или что-либо другое. Данное исследование я начал не так давно, с середины мая, и планирую в ближайшие несколько лет заниматься именно им. Оно, на мой взгляд, очень перспективное. Я считаю, что если все будет продолжаться таким образом, как сейчас происходит у нас в университете с лабораториями по робототехнике, Казахстан действительно имеет большие шансы в период деглобализации стать одной из местных робототехнических мест, где действительно мы сможем сделать как минимум хороших роботов, которые будут востребованы на нашем рынке.